Здравствуйте, дорогие друзья! Сейчас находимся на Аланском шоссе, напротив пирамиды. Вот такой кирпичный магазин, называется «Стеновые материалы». Нормальный формат. Вот такие до 100 видов кирпичей. Чего я показываю? И для тех, кто хочет делать камин, мангал, я здесь взял кирпичи. Этот камин я снимал мой сосед Юра Азаровский, главный блогер Анаби. Клип один, который называется «Поражающий шашкар Гамлета». Можете смотреть в Ютубе. Там рассказал, показал, как можно делать этот камин мангал. На своем клипе еще раз сниму, как приготовить дешевый кирпич самого. Сейчас покажу, почему она делает мангал камина. Вот самый дешевый кирпич я взял 18 рубля. 21 рубля, 18 рубля. Вот такие кирпичи, их 100 видов. Я на своем канале еще раз покажу, как приготовить эту камину. Тот Юра Азаровский снимал, главный блогер Анапи. Называется клип «Поражающий шашкар Гамлета». Но я еще сниму на моем канале. Вот же магазин полно. Вот целый рай кирпичев. Мой дорогих кирпичев здесь есть. Финансы позволяют. Здесь для дорогих кирпичев камина, мангал. Но здесь самый дешевый я делал. У кого финансы не позволяют, может здесь самый дешевый кирпича. Если финансы позволяют, может дорогие кирпича, так я буду красивый, чтобы красиво вид было. Все, спасибо за внимание.